Всем привет, всем доброе утро. На часах уже 8:30. На улице ясное небо, солнце, ветер. Не такой, конечно, как вчера, но ветер есть. На градуснике плюс 16. А вчера, когда я ложилась спать, было то ли 15, то ли 14 градусов. Достаточно холодно, но окна остались открытыми. Балкон открыт был, потому как в квартире еще было душновато. А в 4 часа утра я проснулась от того, что замерзла. Представьте. Надела на себя, что было рядом, теплый халат, но он мне не помог. Пришлось мне вставать и доставать одеяло потеплее. Тогда я только уснула. Прикрыла балкон, прикрыла окна. Вот так у нас похолодало. Но на сегодня я смотрела, обещают 25 градусов тепла. Для меня это нормальная температура. Вот такое резкое похолодание, вот такие скачки. В принципе, зимой такое происходит постоянно. То большой мороз, потом оттепель. Но летом как-то я не замечала. Теперь уже и летом. Ночь в городе прошла, слава богу, спокойно. Ничего я не слышала. Ни вечером, ни ночью. Утром тоже все тихо. Но, как можете слышать, сирена загудела. Снова сирена, снова гудит. Конечно, немножко страшновато возле окон стоять. Ну, а куда ты денешься? Все равно обычно все происходит внезапно и без сирены. Дел у меня сегодня предостаточно. Нужно и готовить кое-что. Андрею сейчас сделала мивину, потому как никакого гарнира не было. Не захотела я варить. Можно было картошку сварить. Ну, я думаю, обойдется пока мивиной. Потом приготовлю и будет что кушать. А впрочем, я даже не буду рассказывать, что я буду делать. Для тех людей, которые прекрасно понимают, они и так понимают. А для хейтеров, вот этих дамочек, которые постоянно пишут: Андрей молодец, а она походу ничего не делает действительно. Да, я ничего не буду делать. Буду сидеть, снимать видео целый день. У меня есть Андрей, он будет все делать. Пусть делает. А я ничего не буду делать. И ничего не делаю. Вас это устроит? И слава богу. А вот такое небо было вчера в нашем городе после вот этого ветра, после бури. Это Андрей снимал на работе. С одной стороны небо красивое, а с другой стороны пугающее. Посмотрите, какой цвет неба. Вот показываю вам, наконец-то, этот блендер уже все. Упустила я его, и отлетел кусок от чаши. Пожалуйста. Андрей пытался тут приклеить этот кусочек. Потеки, видите, клея. Ничего не клеит, никаким клеем приклеить не смог. Я ему говорю: Андрей, зачем ты морочишь голову? Оно все равно отвалится, даже если приклеится. Это уже все. Так что теперь нужно собирать на новый блендер. Я хочу нормальный, с большой чашей, а не такой, как вот это. Сколько я с ним мучилась. Так что блендеру пришел конец. Хотя все еще работает. Единственная чаша. Но чашу не хочу искать, потому как она маленькая, неудобная. Мне она все равно не нравится. Конечно, без блендера теперь плохо. Я очень много делала в нем. Ну ничего. Насобираю, найду нормальный, такой, какой мне нужно. И вот хочу спросить вашего совета. Какой блендер приобрести? Но мне надо не фирма, не бренд, а именно чтобы был хорошей по мощности и с нормальной большой чашей. Какой выбрать? Посоветуйте.
А смотрите, как быстро происходят изменения вот в этом перчике. Это тот, который перцы были светлые, беленькие такие, а потом покраснели. Вот, увидела, откуда ни возьмись, были цветочки и еще 2 перчика. Пожалуйста. Андрею говорю, кушал борщ. Говорю, может, сорвешь перец? Написали, что это съедобный. Говорит, пусть пока растет, не трогает. Так что вот на этом кусте уже 4 перчика. А этот, который был фиолетовый, пока еще только этих 2. Ну, я думаю, раз там есть, и здесь будет еще перчики. Хочу показать вам сегодня, как можно приготовить безумно вкусную картошку в духовке. Для этого рецепта понадобится мелкий картофель. Его нужно хорошо помыть, поскоблить. Ну, в общем, нужно вымыть очень-очень хорошо. Сложить в кастрюлю, залить водой и отварить до готовности. Картошечка моя сварилась. Вот, протыкается ножом. Готово. Теперь смотрите, выкладываю картофель на противень, застеленный пергаментом. И что делаю? Можно стаканом, можно толкушкой. У меня толкушка, я это делаю толкушкой. Нужно картофель раздавить немного. Ну так просто придавить, чтобы он лопнул и немножко придавился. Вот таким образом. Теперь в отдельной пиалке смешиваю ложки 4 растительного масла, лучше оливковое, но у меня подсолнечное. Добавляю чайную ложку сушеного чеснока, 1/4 часть чайной ложки черного перца, пол чайной ложки паприки, пол чайной ложки, у меня для барбекю приправа еще. Ну, можете любые специи, можете розмарин добавить, можете еще, кто что любит. Все это сейчас перемешаю. Полила картошку этой смесью и сверху посыпала еще сванской солью. Духовку разогреваю до 180 градусов. Буду запекать картошечку 20-25 минут до румяной корочки. Все, картофель готов. Вот такая красота получается. Обалденная давленная картошечка. Вот картошка должна как бы подсохнуть и поджариться. Сейчас выложу на тарелочку и попробую. Вот такая красотища. Если останется масло на противне, полейте этим масличком. Аж слюнки бегут. Сейчас буду пробовать. Я попробую с кетчупом. Но у меня не кетчуп, а соус сацебели. Красота. Безумно вкусная. Это, друзья, конечно, я приготовила со старого картофеля. Очень классно будет молодую картошку так готовить. Когда появляется молодая картошка, очень часто делаю. Хрустящая сверху картошечка. Мягкая, пропитанная маслом, специями внутри. Это что-то с чем-то. Очень вкусно. Так что попробуйте. Готовлю драники без яиц. Постные драники. 3-4 картошки нужно натереть на средней или мелкой терке. Сразу же натереть одну луковицу. И картофель перемешать с луком. Картошка не потемнеет. Захотелось мне сюда добавить еще грибочков. Натерла на той же терке 2 крупных шампиньона. Добавила соль, перец по вкусу. Если кто-то скажет, что это не драники, ну, будут оладьи картофельные с грибами. Добавила сюда еще ложки 2 муки. Сейчас все хорошенько перемешаю. Минут 5 эта масса постоит. И буду жарить драники. Жарю драники обычным способом. Выкладываю ложкой в виде оладий до румяности с 2 сторон. Прекрасно держат форму. Уверена, что будут вкусные. Выкладываю готовые драники на бумажные полотенца для удаления лишнего жира. Потом переложу на тарелочку.
Вот такие вот драники получились. Буду пробовать. Вот такие вот румяненькие, красивенькие. Очень вкусные. Картофельно-грибной вкус бесподобно. Так что пробуйте. Отлично. Бусечка отдыхает. Покушала немножко, да? И лежит. Здесь прохладненько, сквознячок. Вот она любит здесь лежать. Иногда нормально ляжет. Вот так, как сейчас. Во всяком случае, переступить можно, не задев ее. А иногда ляжет посередине. И хоть перелетай. Да? Даже дает погладить себя. Смотрите. Моя красавица. Моя ж ты девочка. Не, ну, не надо кусаться, конечно. Я ж тебя глажу. Моя хорошая. Ты моя хорошая. Моя девочка. Ой, не, все. Не буду. Извините. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Нигде сейчас ничего не слышно. Сирена, конечно, гудит, но больше никаких звуков нет. Все, всем до вечера.